Устройся удобно. Найди то положение, в котором тело может расслабиться само. Закрой глаза и сделай один спокойный вдох и медленный мягкий выдох. Пусть мир вокруг замолкает, пусть все замедляется. А теперь представь, что ты переносишься в теплый охотничий дом на Алтае. Деревянные стены, гладкие, теплые, запах кедровой смолы, легкий, не резкий, будто дерево дышит рядом с тобой. Этот аромат согревает изнутри еще до того, как ты укроешься уютным пушистым одеялом. Чистый холодный воздух с улицы и уютная мягкая теплота внутри. Почувствуй эту разницу кожей, как будто дверь закрылась за твоей спиной, и тепло дома обнимает тебя сразу. Где-то за окном глухо шуршит тайга, кедры слегка колышутся от ветра. Идет снег. Ты лежишь на мягкой, удобной кровати. Матрас подстраивается под форму твоего тела, и ты ощущаешь, как спина медленно проваливается в комфорт. Пуховое одеяло приятно касается кожи, легкое, теплое, пушистое. Создает ощущение защищенности. Под одеялом тепло, особенно мягкое, как тепло человеческих рук. Рядом потрескивает печка. Каждый щелчок огня — маленькая спокойная волна. Ты можешь почти слышать, как дерево внутри печи отдает свое тепло дому. Отблески огня двигаются по стенам медленно, как дыхание. Сделай вдох и на выдохе полностью погрузись в эту атмосферу. Почувствуй, как воздух здесь плотнее, теплее. Почувствуй запах деревянного дома, звуки огня, как тишина буквально касается кожи. Ты здесь, ты в безопасности. Ты в месте, где все уже выдохнуло за тебя. За дверью остались заботы дня, разговоры, решения, планы. Ты отдыхаешь. Представь, что этот дом обнимает тебя своим теплом. Мягкий свет огня, запах дерева, тишина леса. Чувствуй это всем телом. Как грудная клетка становится шире, как плечи перестают подниматься сами собой. Ночь за окном глубокая, спокойная, ровная. Тайга такая густая, что
что кажется, будто она закрывает тебя от всего лишнего. Дыхание становится тише и ровнее, теплее. С каждым вдохом тело как будто теряет вес. С каждым выдохом внутреннее напряжение растворяется, будто тает от тепла печки. Теперь перенеси внимание в область плеч. Почувствуй, как кожа под ними становится теплой. Пусть они немного опускаются, шея смягчается, лицо замирает в спокойствии, губы сами слегка расслабляются. Тело берет паузу и проваливается в расслабление. А теперь представь, что все, что тебя волновало сегодня, уже решилось. Посмотри на себя в этом состоянии спокойного, собранного. Освобожденного от напряжения. Ты чувствуешь тело, живое, теплое, отдохнувшее. Дыхание мягкое, свободное, плечи чуть опускаются. Пусть это чувство расправляется внутри тебя, как мягкий свет огня, который медленно наполняет комнату. Пусть это состояние тихо растекается по телу, в грудь, в живот, в руки, ноги. Проживи его. Ощути, что прямо сейчас тебе некуда спешить. Ничего не нужно удерживать, доказывать, решать. Мир за дверью живет сам по себе. А ты можешь полностью отпустить этот день и раствориться в отдыхе. И когда тело принимает это состояние, оно становится чуть тяжелее. Так бывает, когда наконец расслабляешься по-настоящему. Снаружи тишина Алтая. Ты почти слышишь, как в лесу мягко падают снежинки на ветки, как будто ночь сама хочет, чтобы ты уснул. Внутри тишина, в которой уютно трещит огонь в печке. Все запахи и звуки убаюкивают тебя. Теплый воздух словно укачивает тебя. Почувствуй, как тело чуть прогревается, то медленно остывает, как будто дышит вместе с домом. И ты погружаешься глубже, еще глубже, будто медленно опускаешься в мягкую, теплую воду отдыха. Сегодня твоя ночь будет теплой, спокойной, наполняющей, очень мягко, очень естественно. Мой голос растворяется. Музыка продолжит вести тебя дальше. В тишину, где тело восстанавливается само. Здесь тепло, здесь хорошо. Дом тихий, ночь глубокая.
Тело отдыхает, дыхание мягкое, мысли растворяются. Пусть сон накрывает тебя.